Ребят, всем привет! Сегодня у нас суббота, 14 октября, День матери, кстати, в Беларуси. Всех матерей с праздником. Я нахожусь в Гомеле сейчас, и документы все делаются, ради которых мы сюда приезжали. И пока как бы ничего не происходит, никакого движа технического нет. Мотоцикл я отсюда не увожу. Тот, на котором я сюда приехал, он в полном порядке, делать ничего не надо. Его просто нужно поставить на зимнее хранение, в сухое, теплое помещение, да и все. И пока вот опять же ничего не происходит, решил я вам показать один из своих старых проектов, такой полузаброшенный, не заброшенный, скорее остановленный. Вот этот вот Днеприк. Он как бы не совсем обычный. Ну, во-первых, он полноприводный. А во-вторых, впрочем, сейчас покажу подробнее. Как мы видим, тут достаточно темно в гараже, и для полноценного обзора было бы неплохо выкатить его на улицу. Но сначала нужно извлечь вот это вот дело, компрессор из вот этого вот уголка, и накачать все колеса на этом мотоцикле, потому что стоит он уже довольно давно, и колеса подспущены. Колеса вообще пустые были. Да, как, наверное, уже многие догадались, этот мотоцикл электрический. Здесь 3 мотор-колеса, то есть все 3 колеса снабжены моторами, 3 контроллера отдельно на каждый двигатель, на каждое колесо. Чуть-чуть попозже я покажу все подробнее, как крепление, как что я крепил, как все закреплено, как проведена проводка. И сейчас хотел бы отметить, что да, я тоже считаю, что апатит должен оставаться бензиновым. Тут вопросов нет. Но, блин, у меня этого электротранспортного барахла в свое время скопилось довольно много. Батарей, контроллеров, моторов. И я так подумал, ну а почему нет? Бензиновых мотоциклов у меня, в принципе, хватает. Сейчас их на данный момент 5 штук. Почему бы не замутить вот такой вот один прикольный проектик Днепр, но на электротяге? Ну и да, в целом стиль мотоцикла это такой электроохламон. То есть его какие-то визуальные качества, дизайнерские решения еще деланы не были. Пока я делал только вот, что называется, электрическую составляющую, силовую электронику, низковольтную электронику. В общем, чтобы все ехало и все работало. А уже красоту планировалось наводить потом. Но потом случился переезд в Словакию. Потом случилась покупка очередного еще мотоцикла бензинового. И еще. И так оно, в общем, и стало. Как положено в таком стиле. Все у нас в ржавчине. Но показать крепление можно. Перья, вилки. Чтобы иметь возможность крепить переднее колесо, они были проточены на токарном станке. На токарном станке, чтобы обеспечить перпендикулярность вот этой плоскости, оси вилки, оси ее работы. После на получившуюся плоскость были приварены уголки. Уголки разрезаны должным образом. Здесь стяжной болт, чтобы зажимать ось двигателя. Вот тут вот из оси выходит провод. Да, это мотор самый слабенький из всех, он так здесь чисто для галочки присутствует, просто чтобы сказать, что вот он полноприводный. Здесь всего лишь 1,5 киловатта, и поэтому ось довольно чахлая, и провод выходит вот именно с полой оси. В других моторах оси тоже полые, но там немножко по-другому сделано, там конструкция более крепкая. Но в целом 2 вот таких дроп-аута, которые держат двигатель. Вот они. Здесь я прикрутил еще переходник. Такой он стальной, он не алюминиевый, как вот этот корпус, который предназначен, чтобы удерживать тормозной диск. Суппорт я пока снял. С суппортом не все в порядке, скажем так, было, он плохо работал. Но крепление уже есть, и он раньше стоял, тормозил. Просто сам суппорт неисправен, его нужно или заменить, или починить. Но в целом тормоза работали, и вот эта вот вся конструкция с передним колесом тоже показала себя неплохо. Пробуксовки тут нет, потому что электроника настроена таким образом, что сюда меньше всего усилия идет.
В основном усилия идут на заднее колесо и на колесо коляски. Так, что же касается заднего колеса. Ну, во-первых, тоже через переходник прикручен тормозной диск. Здесь стоит матерый двухпоршневой суппорт, аж с китайского мопеда. Вот здесь вот так вот он, этот суппорт соединен шлангом, если вам видно, вот этот шланг с цилиндром. От цилиндра идет тяга на тормозную педаль, которую чуть-чуть я переварил. Ну так, совсем чуть-чуть, просто чтобы лучше подходило оно друг к другу. Крепление мотора сделаны по такому же принципу. Уголок очень жесточайший, очень хорошо приварен, потому что, как мы видим, здесь вот такой вот рычаг как бы получается, и усилие такое выламывающее на вот этом вот месте сварки. Поэтому материалы брал максимально толстые и крепкие. С этой стороны сделано все то же самое. Естественно, ничего не крашено, ничего не сделано. Все максимально брутально и сурово. И проводок, как мы видим, ось тут уже, несмотря на то, что провод тоже выходит сбоку, но он не она как бы не совсем насквозь ось просверлена. Она просверлена по диагонали. И сама ось здесь намного толще. Ну, в принципе, как и провода. Они в таком жгуте матерчатом, и они прям дебелые, толстые. Ну и самое интересное, колесо коляски. Почему оно самое интересное? А потому что ось пришлось перетачивать. Ну, не перетачивать, вытачивать новую. Этот же мотор крепится консольно, то есть только с одной стороны к маятнику. Поэтому ось была выточена новая, маятник был немного переделан. Сейчас я постараюсь вам показать, но не уверен, что у меня получится. Вот, видите, там идет такая толстая часть оси, которая зажимается вот в этот разрезной узел маятника. Причем этот узел маятника был еще обварен. На него было наварено больше мяса, чтобы расточить его под больший диаметр, чтобы вставлять туда эту ось. Утоньшать ось я не хотел, потому что это бы повлекло ослабление всей конструкции. Поэтому ось сделана толстая, и провода, наверное, показать я вам точно не смогу, но провода выходят из торца оси. Но там толщина стенки еще миллиметров 8 остается. Так что, думаю, все довольно крепко. Вот тут, кстати, можно увидеть, как маятник был, ну, наварен. Вот здесь вот с правой его части, куда входит ось, вы можете видеть наваренное мясо. Это все, чтобы усилить конструкцию. Ну и вот пошел толстый провод могучий, по которому, собственно, идет переменный ток на мотор. Да, ток туда приходит переменный. 3 коннектора силовых и 6 коннекторов низковольтных для подключения этого двигателя. Эти 6 коннекторов, 5 проводов из них подключаются датчики холла. Ну, это датчики, которые определяют положение ротора относительно статора в конкретный момент времени. И еще один проводок — это термодатчик. Кстати, в каждом из этих моторов я установил термодатчик с соответствующими выходами, чтобы иметь возможность здесь поставить 3 термометра на панели в дальнейшем и уже более точно отстроить, какой момент нужно подавать на какой мотор, где нужно ослабить, который мотор слишком перегревается. Как вы видите, привод, ну не привод, положение коляски отрегулировано максимально всрато. Мотоцикл сильно завален. Почему это сделано? Это было сделано еще до того, как я начал отстраивать то количество крутящего момента, которое приходит на каждое колесо, и мотоцикл сильно тянуло влево. Прям сильно-сильно при ускорении, потому что этот мотор выдавал столько же крутящего, сколько вот этот мотор. Ну и, естественно, при ускорении его прям сильно тянуло влево. Сейчас это более или менее выровнено уже. Сюда приходит, скажем, не меньше момента, а он сюда приходит позже как бы. То есть, ну да, в конкретный момент времени его здесь меньше. Но когда вот это колесо уже разогналось, и там не нужен такой момент, то вот на этом колесе он еще... Ну, короче, оно поддерживает такие же обороты, как и вот это колесо. Стремится к таким же оборотам, чтобы мотоцикл ехал относительно ровно. Ну, с передним колесом таких проблем не было. Да и контроллер здесь самый тупенький, простенький, там за 30-40 долларов с Алиэкспресс. Кстати, о контроллерах. Сейчас постараюсь вам показать электрическую часть, логическую. Не силовую, а вот то, что всем этим управляет. Здесь мы видим мою тестовую батарейку. Я ее использую для всех таких вот проектов, когда моща нужна,
но ее нужно, ну, как бы недолго. То есть просто, чтобы что-то испытать, она способна выдавать хорошую мощность, но не очень долго. Она быстро, в ней напряжение проседает, и все, и она садится. Здесь стоит преобразователь на 12 вольт с 72 номинала до 12, чтобы питать бортовую сеть. Тут у нас, не знаю, видно, не видно, набор пакетников, автоматов, которые выполняют роль, собственно, предохранителя при какой-то слишком уж огромной высокой нагрузке и высоких токах. Если где-то замыкание, эти штуки просто отрубятся. Каждый из них на 63 ампера, то есть в сумме это дает нам батарейного тока примерно в 240 ампер. И если эта цифра будет превышена, я надеюсь, что эти автоматы отключатся. Проверить у меня еще возможности не было. Так, ну и тут, конечно, показать довольно сложно, но под баком расположены контроллеры. Вы сейчас их видите только два, потому что третий закреплен сверху, но третий там как раз таки самый простой и неинтересный. Он просто с AliExpress на 50 ампер батарейного тока на 72 вольта. Стоит примерно там 30-40 долларов. Вот эти два контроллера уже гораздо более мощные, гораздо более дорогие. Вот этот вот, что-то я зацепился за провод. Вот этот вот, это Yuan King на 150 ампер батарейного тока и до 120 вольт напряжения. Это контроллер вообще суперский, прям вот офигенный. Делают эти контроллеры ребята из Москвы. Называется он Syntech. Выдает он 450 ампер фазного тока и работает до по-моему, до 90 вольт напряжения, ну что-то такое. Все это напряжение я точно не помню, мне оно не сильно важно, потому что я использую батарейку на 72 вольта, поэтому предельное значение напряжения мне не сильно интересны. Ну и что у нас по мощности? Моторы там стоят в коляске 3 киловатта, сзади 3 киловатта, спереди 1,5. Но эти значения только номинальные. Вдувать в эти моторы можно гораздо больше. Вот эта фигня выдает 18 киловатт. Вот это примерно столько же. Ну и верхний контроллер, который вам не виден, 72 вольта на 50 ампер, ну 3,5 киловатта примерно. И, короче, прет эта штука, ух, как прет. Если бы еще и батарейка не сильно проседала, которая вот, кстати, сейчас заряжается, не знаю, виден вам, красный светодиод не виден. Вот она подключена, идет зарядка. Я хочу чуть позже прокатиться на этом деле. Сколько у нас сейчас напряжения? 80 вольт ровно. Даже чуть меньше. Ну, что ж, подождем зарядки. Как раз к тому времени привезут мой шлем, на котором есть крепление для камеры. Потому что он у меня не дома, он у меня в том месте, где хранится Урал, Иж, вот это вот все. И попробуем прокатиться, хотя бы по райончику, потому что ни единой бумажки на этот мотоцикл нет. Как в лучших традициях, ну скажем, охламо настроения. Я хотел немножко другое слово употребить у нас тут в нашей, как этой, белорусской супольности оппозитчиков. Такие мотоциклы называются немного по-другому. Но это слово нецензурное, говорить я его не буду. Ребят, кто понял, о чем я, всем привет. Ну а пока жду шлема и зарядки батареи, решил я все-таки установить тормоза и немножко, ну, суппорт я разработал, немного притереть колодки. Для этого, казалось бы, можно просто открыть ручку газа и зажимать тормоз, переднее колесо-то с приводом. Но как быть с остальными колесами? Мотоцикл же поедет вперед. И пришлось выйти из положения вот так. Все три колеса я как-то вывесил. Мотоцикл, считай, поднят в воздух. И теперь можно спокойненько газовать. Ну как, не спеша. Вон он весь трясется, но все три колеса крутятся. О, отсюда хороший вид. Все колесики крутятся. Да, передняя немножко резина там, как бы это сказать, нуждается в балансировке, можно было бы сказать, но она нуждается в замене. Она бьет, сама резина, причем обод бьет совсем мало, а вот резина бьет как положено. Это колесо вообще прекрасно, вон какая там инерция, но здесь инерции чуть меньше, потому что механизм заднего тормоза даже в отпущенном состоянии все равно какое-то там, ну, микросопротивление по-любому выдает.
И буду сейчас притирать вот таким вот образом эти колодочки. Зажму тормоз и буду газовать. Только надо будет еще вот так вот моторчик щупать, чтобы он не перегрелся при этом. Мотор холодный, но это пока ни о чем не говорит. Слишком мало времени прошло. Обмотки на двигателе уже могли разогреться прям сильно. А крышка еще будет холодная. На нее тепло еще не передалось. Так что надо не спеша, чуть-чуть, постепенно. Надо выждать. Ну, а пока попробую рассказать, чем же вот такая схема с мотор-колесами лучше, чем один, но мощный двигатель. Кстати, я его вам сейчас могу показать. Вот этот мотор. Может быть, кто-то помнит еще по Саниным видео. Ох, я не знаю, сколько киловатт он способен переварить, но от где-то 15 примерно киловатт, которые мы на него подавали, он даже не думал греться, он был холодный. То есть 30-очку сюда можно вливать смело. Но это о плюсах. Он типа один, компактный, все хорошо. Как бы в одном месте вся электроника сосредоточена. Это только один узел. Это плюсы. Что же касается минусов, обратите внимание, у нас моторы в колесах, значит что? Значит, самый главный плюс, что вот этот моторный отсек у нас доступен для батареи. То есть вот здесь вот можно забить прям огромную мощную батарею сюда поставить, и места будет хватать. То есть нам даже не надо будет пользовать коляску. Особенно если эту батарею сделать еще чуть-чуть шире, там подножки, скажем, нарастить чуть-чуть, сделать их где-то вот здесь, и еще сантиметров 7-8 с каждой стороны получить. Сюда можно упрятать, ух, сколько киловатт. Батареечку киловатт на 20 на современной химии сюда можно вставить легко. В коляске, опять же, не будет никакого места занятого. Еще один плюс, ну, как бы это все-таки полный привод. Я понимаю, что не сильно актуально, когда ездишь по асфальту, но тем не менее. Там, зимой, например. Вот. И что, на мой взгляд, второе по важности, после того, что у нас есть место свободное, второе по важности, что? Как вы помните, зимой, когда мы испытывали этот центральный мотор с Аней, у нас были проблемы с мощностью. Маловато было. То есть, как бы это сказать, вроде и мотор мощный, а ехал он, ну, не на все деньги. То есть он мог ехать гораздо сильнее, потому что мотор был сильно недогружен, он был холодный. Ну, как бы 90 практически мы поехали, но все-таки не то. Этот мотор может намного больше. Так вот, в чем минус? Что вот этому вот одному центральному мотору, чтобы реализовать весь его потенциал электрической мощности, ему нужен контролер просто невероятной мощи. И на тот момент, это год назад было, такие контролеры, они уже были в продаже на AliExpress, они и сейчас есть. Но тогда они стоили, ну, долларов 800 за каждый. Ну, как бы да, за каждый, типа, он нужен был один, поэтому не сильно критично, но все-таки 800 баксов, 700 за контролер. Сейчас их можно купить там за 300-400. И это уже более или менее приемлемо, потому что вот эти три контролера в сумме стоят так, хорошо дороже, скажем так. Один вот этот московский контроллер очень хороший, классный, но один, он стоит, ну, когда он достался мне, он стоил почти $1000. Мне он достался не за деньги, там долгая история, но в общем и целом почти штука баксов. Я не был готов отдавать такие деньги за еще один мощный контроллер, чтобы вот этот центральный мотор один поехал прям вот сильно, чтобы соточку пер легко. Мотор-то это может, без проблем, но к нему нужен соответствующий контроллер. Это минус, я считаю, вместо того, чтобы купить три попроще, которые обойдутся там в $200-300, нужно было купить один за 800. Ну, на мой взгляд, сравнение выглядит вот так. Центральный мотор требует слишком мощный контроллер, занимает слишком много места, но при этом у тебя только один силовой агрегат с соответствующей электроникой, соответствующей обвязкой. Три мотор-колеса, да, это немножко больше контроллеров нужно, их нужно 3, но их можно купить подешевше. Даже если купить вот эти три контроллера там по
$40, каждый из них по 50 ампер будет выдавать. Чуть-чуть его переделать, чуть-чуть, чтобы колясочные и задние выдавали не 50 ампер, а хотя бы там 60-65, то мы уже получим прям достаточную мощность, чтобы эта штука ехала, и ехала очень неплохо. Так что, сравнивая вот центральный мотор и мотор колеса, я выбрал мотор колеса. Потому что центральный мотор все равно есть. Я его делал по фану, так, просто получится, не получится. Это было просто интересно. Кстати, процесс создания этого двигателя, процесс его переделки из хондовского, изначально это стартер-генератор автомобиля Honda Prius, вот это вот его часть, это просто переходник, понятно, но вот это стартер-генератор Prius. Да, он высоковольтный, и его пришлось перемотать, и вот весь этот процесс переделки, перемотки я даже выкладывал на YouTube, правда не на свой канал, ну не на тот канал, который вы сейчас смотрите, а канал называется Ловкий Бублик. И на нем вот есть плейлист изготовления электродвигателя для оппозита из Приуса. Ну вот может по-другому этот плейлист называется, может там просто эти видео, я не помню, давно туда уже не заходил. Но если кому интересно, там эти все видео лежат, там 7 или 8 роликов. Вот от начала до конца, без особо сложной терминологии, просто простыми словами как и что. Ну и да, совсем же забыл показать. Смотрите, вот так вот крутится вперед. А теперь переключились, остановили и, блин, вот это вот колесо, надо его тоже остановить. Короче, буквально одним движением тумблера едем назад. Все 3 колеса. Это на самом деле удобно. Неудобно тумблер расположен, но потому что он пока это все времянка. Да и опять же, ну назовем это по традиции охламоном. Хотя авторство термина, конечно, не мое. Это такой немножко плагиат, но я не знаю других цензурных слов, как вот это вот все обозвать. Поэтому будем использовать это слово. Так что, в принципе, канон соблюден. Все страшное, ржавое, кривое, на сварке. Но при этом очень даже неплохо работает. Кстати, тормоза вроде как вполне себе притерлись. Ну, по крайней мере, выглядит... Оп! Выглядит, как будто эффективно тормозит. Да. Вот если вам видно, обод бьет не очень, вообще практически без биения, а вот с резиной все грустно. Единственное толковое колесо получилось, это вот здесь. Ну и то, конечно, там на резинке чуть-чуть биение есть, но совсем не сильное. Ну и да, ребят, как бы в электротранспортных кругах давно существует спор о том, нужен ли в таком случае дифференциал. Потому что, казалось бы, ну, 2 колеса практически на одной оси, колясочная и задняя, и могут быть проблемы при поворотах. Не буду утверждать на 100% наверняка, но я глубоко убежден и твердо уверен, что никакого дифференциала здесь не нужно. При прохождении поворота, когда одно колесо у нас крутится быстрее другого, никакой жесткой связи между ними нет, механической. Между ними есть только электрическая связь. И когда колеса крутятся с разной скоростью в повороте, то просто возникает ситуация, когда один мотор потребляет чуть больше электроэнергии, второй чуть меньше. Все. То есть дифференциал у нас такой, как бы электрический, если можно так сказать. И сколько я ездил на этом мотоцикле без всякого дифференциала, никаких проблем с прохождением поворотов я не почувствовал. Ну, кроме классического известного нам момента с правым поворотом, когда нужно быть очень аккуратненьким. И еще. Изначально, когда я начинал этот проект, я все думал, на базе ежа или на базе оппозита. Выбрал оппозит. Хотя сейчас понимаю, когда уже этот проект практически доделан, ну, я имею в виду техническая его часть, не визуальная, наверное, надо было связываться с ежом. Почему я выбрал Днепр? Только по одной причине, что на колесо коляски было чуть-чуть легче установить двигатель. Там крепление чуть более удобное для переделки. Все.
А так, иж и легче, иж, ну, дешевле, скажем так. На него там запчастей для переделки можно за шапку сухарей полмешка купить. Плюс колеса. Это 18-е колеса. Обратите внимание, вот как смотрится Днепр на 18-х колесах. Ну, казалось бы, вроде бы, за счет еще хромированных ободов, ну, куда ни шло. Но на самом деле, 19-е колеса были бы здесь уместнее. На Иже 18-е супер. Но на Днепре, ну, как-то вот маловаты колесики. Хотя я старался резину уже там побольше брать. 3,75, по-моему, она. Не, 3,5. 3,5 высотой. Но все-таки 18-е колеса это не совсем то, что удобно для Днепра. А почему не взял 19-е обода? Все просто. 19-е обода, они могут быть или с оппозитов, или с ижей. Днепровские нам, естественно, ну, оппозитные не подходят, потому что там 40 отверстий под спицы, а на мотор-колесах их 36. Ижевские 19-е, ну, казалось бы, можно. Там тоже 36 отверстий, все хорошо, но я хотел хромированные. Вот хотелось мне хромированные. И они вроде как бывают, эти ижевские 19-е обода хромированные, но, блин, они стоят дурных денег, вот просто дурных. Потому что на обычных планетах Юпитерах они ставились очень редко, а ставились по умолчанию они на планету Спорт. А любая запчасть, которая идет на планету Спорт, это ценник сразу... Ладно, не буду аналогии проводить, но, в общем, дорого стоят такие обода. Поэтому взял вот 18-е стандартные ижевские хромированные. И они, на мой взгляд, чуть-чуть маловаты для оппозита. Так что, если бы я делал этот проект сейчас, зная уже, пройдя по всем этим граблям, я бы однозначно выбрал ижа. Он, блин, почти на 100 килограмм легче-то в сборе. Уже как бы небольшой да плюс. К динамике, к пробегу, ко всему. Так что, если кто-то рискнет повторить, берите ижа, мой вам совет. Или Яву. В явовскую раму даже удобнее будет вписывать батарею. У нее такой более прямоугольный контур вот этого моторного отсека. У ижа он такой трапециевидный, а у Явы чуть более похож на прямоугольник. Кстати, собственно, что я рассказываю. Вот у меня стоит Ява, которая когда-то была электрическая. Здесь, наверное, довольно темно, но в целом вот как-то так это выглядит. Вот здесь стояла батарея. Кстати, та же батарея, для нее еще крепление здесь есть. Сзади стояло мотор-колесо. И, как видите, вот этот угол наклона, он на Иже больше. И он еще и с этой стороны есть. А здесь наоборот, вот в ту сторону все идет. То есть, ну, тут такое... Больше пространства, скажем так. Кстати, классная Ява была. На ней так прикольно ездить было. Всего лишь одно мотор-колесо стояло на нем, но 80 с копейками она ехала. Ну, не знаю, разобрал, да и разобрал. Стоит колом уже 3-й год, по-моему, она здесь. А пока я жду, чтобы мне привезли шлем, возникла у меня мысль немножко пошалить, подурачиться с полным приводом. Положил вот сюда вот такое полено высотой примерно в пол колеса и попробую заехать на него не особо с разгона. Так. А? Шик! Класс! Он так легко заезжает на него, прям вот вообще без разгона. Оп! И стоит. На переднем тормозе стою. Кстати, колодки заработали. Ну, я притер тормоза, но стало получше явно. Так. Оп! Класс! Теперь то же самое, но назад. Блин, для триала само то. Ну-ка. Уперлись в колесо. Шикарно. Ну и вот мне наконец привезли шлем. Мотоцикл практически зарядился. Еще у нас такой небольшой дождик прошел. Так что перегнал я его под навес.
Сейчас посмотрим, какой сейчас уровень заряда. Так, почти 83 вольта, полный заряд 84. Пойдет. Можно открывать ворота и попробовать прокатиться. Так, садимся. Ключик. Передача передняя. Погнали. Так. Хорошо. Проверим тормоза. Ну, переднее что-то есть. Заднее. Отлично. Вместе с передними. Ну, едем дальше. Звук немножко троллейбусный. Продолжаем движение. Троллейбусный звук только во время ускорения. Когда просто едешь, все довольно тихо. Так. Ух! Ребята, ускорение просто фантастическое. Я тут особо не разгоняюсь, и дорога плохая, и такое место, как бы, откуда, ну, где могут машины выскочить или дети. Поэтому особо не газую, но ускоряется он прям. Ух! Хе-хе! Класс! Так, ну что, включается. Ну, давай только в этот раз. Километров в час. Ну-ка проверим. Так. Да, работает. Ну, если вам его видно, потому что камера на шлеме сейчас закреплена, ну так, непривычно. Я еще не проверял, как она снимает. Собственно, только первый выезд. Я толком не знаю, куда она направлена. Но давайте попробуем. Может быть, видно будет. Едем, допустим, ну, 15 час, то есть ни о чем. Попробуем ускориться. До полтосика разгоняется очень быстро. Класс. Эти давно забытые ощущения. Я уже долго не ездил ни на чем электрическом. Так. Ну, хоть тормоза дисковые работают как надо, и то хорошо. Прокатимся по райончику. А по райончику я катаюсь, потому что у меня на этот мотоцикл ни единой бумажки нет, никаких документов. Поэтому встречи с сотрудниками я хотел бы избежать. Так. Что у нас тут? Никого. Ну давайте здесь может чуть-чуть позволим. Хорошо, природа. Я уже особо решил не борзеть. До 70 разогнался. Пожалуй, что хватит. Быстрее я не буду. Ну что ж, удовольствие я получил от поездки. Мотоцикл испытал. Все отлично работает. Можно и возвращаться домой. О, блин. Прилетело что-то в лицо. Муха какая-то. Или жук. У меня стекло открыто, потому что это шлем очень-очень старый. Он такой, даже не запасной, а совсем запасной. И стекло на нем очень мутное, поэтому еду с открытым. Ё-моё, как
прет. И это он так прет на очень плохой батарейке, которая, ну, слабенькая, такая тестовая. Нормальную батарейку сюда поставить будет прям ого-го. Вот. Ух. Ух. Класс. Вот это пруха. А вот что на электротранспорте прям вот вообще необходимо. На бензиновом моторе этого не замечаешь, но на электрическом транспорте нужен ручник обязательно, чтобы работал. Потому что на передачу не поставишь стоя на уклоне. Только с ручником. Вот сейчас моцик вот так вот запарковал, чтобы он задним колесом опирался на бордюр. Потому что иначе он бы просто скатился вниз и въехал бы мне в ворота. Ну что ж, вот такой вот вышел видос. Вот такая вот прикольная козявка стоит в гараже. Иногда так, под настроение прокатиться, какие-то не очень обычные эмоции испытать. Возможно, когда-нибудь до него дойдут руки, чтобы привести в надлежащий внешний вид, повесить на него нужные номера, дать ему как бы документы, ну, можно это так назвать. И прокатиться по городу, посмотреть, что как. А если собрать из всех моих запасов лития, которые тут есть, одну батарейку, а не несколько разных, то ее, ну, надеюсь, хотя бы километров на 100 должно хватить пробега, так можно будет и куда-нибудь на природку съездить. А на сегодня, наверное, не знаю, все. Больше про этот мотоцикл мне пока рассказывать нечего. Так что все, ребят, всем удачи, счастливо!